Свою биографию вы. Я делаю метки. По предположению, мы сейчас будем нагревать дом. А пена продолжает усаживаться из-за разницы температур. После того, как мы нагреем помещение, мы увидим, на какую толщину пена даст усадку. А делаем мы это почему? Потому что была неправильно сделана пена, нанесение пены, соотношение компонентов, материалов. Это можно вот здесь заснять. Видите, пузыри образуются. Неправильное реагирование компонентов и соотношений. А засунь туда руку. И что? Влажно? Лед на той стороне, поэтому влага сейчас замерзла. Угу. Вот здесь толщина. Он уже усел, потому что заявленная толщина была 10 сантиметров. Сейчас 10 сантиметров 5. И он продолжает садиться. О чем мы говорили непосредственно заказчику. Так, получается, Вот, кстати, что... самый живой пример, где она вот прям усела. Ну, мы с вами не помним, какая здесь была толщина? Так, мы, получается, вот сделали временное освещение, розетки. И теперь будем ставить радиаторы, пушки, для того, чтобы прогреть помещение и сделать... И сделать что, Алексей? Как это называется? Диффузионное обследование. Вот, правильно. Температура должна быть 15 градусов, да? Разница? Разница должна быть 10-15 градусов. Чем больше разница, тем лучше мы будем видеть типа потери. Слушай, вот здесь вот вообще, это как, когда на Финском заливе по весне лед трескается, визуально то же самое. До этого мы не поднимались на крышу. Соответственно, по крыше он усел гораздо сильнее, а крыша это основная потеря, 35-40%. Все тепло уходит на крышу. Все тепло греется, поднимается наверх и сталкивается с тем, что здесь 2-3 сантиметра. То есть я стою наверху, здесь гораздо прохладнее, чем внизу. И сейчас мы нагреем помещение, и оно еще больше усядет. То есть, если мы возьмем леса и поднимемся на самый верх, мы увидим, что там вообще 2-3 сантиметра. Ну и даже уже по направляющим видно, что толщины там вообще нет. Но вопрос, я изначально не помню, так было или она так усела действительно. Вот. Все? Да.